смотрите я если можно сделаю наверное шаг назад буквально на секунду с 206 округа вы наверное видите, Давайте что мы про... не будем нет, называть я, округам, я просто да? да я вы видите что происходит в парламенте по факту коалиции нет выборы проходят по семи округам как вы уже сказали и поэтому для власти очень принципиально чтобы прошли кандидаты от власти чтобы усилить по сути несуществующую коалицию ее нет но она хоть как бы косметически будет действовать если семь депутатов от власти пройдут Поэтому нет никаких сомнений, что будут фальсификации, административный ресурс, подкупы избирателей, чтобы этих семь кандидатов протащить. Я, если честно, ну мы здесь обменивались, как в Днепропетровске, например, проходит избирательная кампания. Я не в, в курсе, Ну да, в Днепре, в Днепре. Значит, я не в курсе, как там проходит ситуация, но по 206 округу. Начну с Центральной избирательной комиссии. Да. Центральная избирательная комиссия, вы помните, должна была быть заменена еще там несколько лет назад. Замены не прошли. Ахиндовский руководит ей, и поэтому э, у нее карты в руках, как формировать окружные избирательные комиссии. В окружной избирательной комиссии 206 округа отгадайте, кто председатель комиссии, от какой партии. Блок Петра Порошенко. Кто заместитель, отгадайте тоже с одного раза. Народный фронт. Значит, в окружной комиссии сидят представители от блока Дарта Вейдера, от партии «Зеленая планета». Поэтому не существующих партий, но это по сути сателлиты партии «Власти». Поэтому они будут там в окружной комиссии делать, что хотят. Вот. Второй этап фальсификации – это участковые избирательные комиссии. Как вы знаете, у нас на округе больше 70 кандидатов. Почему такая цифра? Потому что регистрировали технических кандидатов, которые будут сформировать участковые избирательные комиссии. То есть таким образом их можно сформировать. Значит, поэтому партия власти контролирует ОВК, Партия власти контролирует участковые избирательные комиссии, ДВК. Там будут происходить фальсификации, это что касается участков. Что касается подкупа, ну, все практически то же самое. Раздача пайков, строительство площадок игральных, детских. Все это происходит, видео, на видео зафиксировано, все это есть. По сути, ничего не изменилось, но вот так.